А знаете ли вы, что Эверест назван в честь главного геодезиста Индии с 1830 по 1843 годы? Сэра Джорджа Эвереста. Прежде высочайшая вершина мира называлась Пик 15. Вот как-то так. Всем привет, с вами Книгакоп, добро пожаловать на мой канал. Сегодня в центре нашего внимания по нам звонят колокола. В сетях вселенского обмана Веньямин Ковалев. Книга вторая. Итак, для любителей конспирологии и прочего, пожалуйста, я презентую вам эту замечательную книгу в прочтении и изучении. Советую ее почитать, поймете, много чего увидите. Итак, о книге. Кто и на чьи деньги совершил Октябрьский 1917 года переворот? Кто персонально ответственен за голодомор, геноцид народов России, гражданскую войну и репрессии в первые годы советской власти? Кто на самом деле управляет миром? Все последние тысячелетия эти люди находились в тени, развязывали войны, экономические кризисы и революции. Уже 5 веков англосаксы с вожделением и ненавистью смотрят на Россию и постоянно плетут против нее заговоры, организуют травлю и окружают паутиной лжи и ненависти. Иллюминаты, иудохазары, мировая закулиса. Кто это и что нам нужно от России? Вот, собственно, это лишь малое начало того, что есть в этой книге. Ну, кстати, по поводу там России, англосаксов, этого противостояния, ну, ни для кого не секрет, когда, в общем, Россия мало кого интересовала, вроде бы как по этим картам посмотреть, мало кто в нее вообще захаживал, много народов России вроде воюет там с кем-то там, где-то что-то там на Востоке происходит. Вот. Но лишь когда мы там шведам, собственно, обозначили свое превосходство, конечно же, англосаксы задумались, и же с ними, кто такая Руссия на картах, и это видно, и спокойно можно увидеть. Вот с того момента, в общем-то, как я полагаю, на нас начали обращать внимание, и какое-то противостояние понеслось. Вот. Но, тем не менее, у данного автора есть своя позиция, что это все тянется еще долго-долго-долго до того. Вот. И, в общем, еще со времен египетских фараонов было хорошо известно, что любое государство можно уничтожить, не объявляя ему войны и не ведя против него традиционных операций. Джентльменский набор врагов рода человеческого довольно разнообразен. Это и геноцид с помощью наркотиков и алкоголя, это революция, это перепрограммируемое сознание правящей элиты на антигосударственный курс, это и смена режима с установленным марионеточного правительства, с установлением этого, вот, который выполняет волю агрессора, действует на антинациональных интересах и уничтожает государственность. В целом все эти способы сводятся к воздействию на власть либо силовыми методами революция, либо не силовыми, путем ее коррумпирования или ее формирования из уже коррумпированных, совершившихся различные преступления лиц. Вот как-то так. Здесь все это имеется в огромных объемах. Книга пестрит высказываниями. Итак, Карл Маркс, постовой сионизма. К середине XVIII века одна из ветвей баварских иллюминатов, которая стала к тому времени известна как Лига справедливых и происходила из, пожалуй, наиболее радикально революционных, настроенных секретных французских групп, Союза 4 времен года, получила 2 новых членов, еврея Мозеса Мордехая Леви, он же Карл Маркс. Вот вам скачок. И его друга, немецкого промышленника Фридриха Энгельса, которые позднее написали для нее коммунистический манифест. Частично манифест был рожден в их собственных головах, однако по большей части он представлял идеологию Лиги справедливых и других тайных французских обществ,
которые революционным путем противостояли французскому государству. Кстати, напомню вам, Ленин и коммуны, кто не видел коммуны, как они выглядели, там можно, конечно, в Петербурге, по-моему, сохранилась подобная коммуна. Ну, это идеи, там, собственно, коммунизма, о том, что нужно человеку, что нет как таковой личности. В общем, трудовой класс выходит, утром большая зарядка, всех дружно в этой коммуне. Женщины, значит, мужчины могут меняться женщинами. Все это было. В общем, достаточно посмотреть, погуглить, увидите, посмотрите, что такое коммуна и как она представлялась правительству советскому. Вот. Но потом это все рухнуло, отчасти поняли, что никак это не пойдет. Люди многие собственники в умах своих, поэтому, в общем, идея с этой коммуной была как начата, так и закончена. Но, тем не менее, это могло бы быть предтечей для того, что, в общем, все бы жили в такой коммуне. Но это ровным счетом, как и столовые в советское время, которые были разработаны, продуманы, вот, чтобы все было сделано возможное, чтобы люди ходили и кушали только в столовых, но люди такие, после рабочего дня они домой приходят и хотят что-то делать. Отсюда потом пошли сковородки, создавать стали сковородки, не было домашней утвари на госуровне, никто это не делал, не создавал, потом вот заводы начали создавать. Много всего интересного. Так, это мы плавно от Карла Маркса что-то перешли в Советский Союз. В сущности, коммунистический манифест к тому времени уже ходил по рукам много лет, задолго до того, как услышали имя Карла Маркса. Потому не совсем правильно приписывать ему полные авторские права на этот революционный учебник. Все, что Карл Маркс действительно сделал, это осовременил все те же революционные планы и принципы, которые за 70 лет до него были уже описаны Адамом Вайсгауптом, основателем баварских иллюминатов в Баварии в 1776 году. Занимательно, да, 200-летие Америки, все дела, вот независимость, 1776 год, да, и так далее. Это и многое другое есть в этой замечательной книге. Итак, кто он? Карл Маркс, Моисей Мордехай Леви. В общем, друзья мои, думаю, что обязательно в этой книге вы найдете много чего интересного. Я, например, начну ее еще раз, в общем, с самого начала. А вам же с удовольствием передаю эту книгу в прочтение, изучение. Думаю, найдете много чего интересного. Ссылочка по традиции будет под видео на сайте книгокоп.рф. Ну, перед нами что? Что перед нами? Это земли Египта. А, между прочим, в них залегают ни много ни мало, а 23 миллиона мин. Это последствия Второй мировой войны и войн с Израилем. Вот как-то так. Палец вверх, подписываемся на канал. Ну а я продолжаю дальнейший книгокоп. Пока-пока.